Жизнь моя не сложилась, потому что у меня был молодой человек, с которым мы собирались жениться, все хорошо было. Мама его знала хорошо, знакома была с ним. А когда меня арестовали, он через следователя передал мне привет и сказать, что мы больше не знакомы. Так что у меня оставалась одна мама. Я шла с работы, с института криминалистики, домой. Мы тогда жили в Дегтярном переулке, в этой 29-метровой комнате. И я поворачиваю, вхожу в переулок, а наш дом был угловой, но вход был со двора. И не доходя до двора, у подъезда, у первого подъезда, мужчина подходит ко мне и говорит, возможно, на минуточку? Я говорю, а что случилось? Это было часов 8 вечера. Он говорит, нужно с вами поговорить. Вы такая-то, такая-то? Я говорю, да, а что случилось? Надо поговорить, проедемте. Ну вот я и проехала, не заходя домой. Я говорила, да, только я должна предупредить маму, она там будет. Он говорит, ничего, я ей скажу. Меня привезли на Лубянку, посадили в какую-то темную, без окон такую камеру, одиночку. Там продержали 2 суток, и я все никак не понимала, в чем дело. А потом меня вызвали к следователю, и пошла-поехала. Мне сказали, что я подозреваюсь в том-то, в том-то, в том-то, в том-то, что я изменник Родины. Ну, так прямо не говорили. Говорили, что у вас преступления, связанные не с обороной, а с становлением нашего государства, жизнью граждан, но и такие. А когда вы сидели в этой комнате 2 суток, что вы думали? Какое у вас было состояние? Сумасшедшая, я ничего не понимала. До тех пор, пока мне не сделали очную ставку с этой подругой, которая дирижабли носила. А вот тогда я поняла, что все идет от нее. Она сказала, что ее посадили за взаимоотношения с иностранцами. Но когда ее допрашивали, им же интересно вытянуть что-то еще, она сказала, а вот у нее такая знакомая есть, которая в институте криминалистики работает. Значит, зацепились. И, наверное, они за мной смотрели, потому что если бы он у меня около дома встретил, вот этот человек, который меня отвез, ну, она подтвердила мне в глаза. Но ты же мне рассказывала, как и для чего вы это все делаете. Но мне только осталось вытаращить глаза и промолчать, потому что я понимала, что толку чуть. Она получила 5 лет и в Сибирь уехала куда-то на поселение, а я 20 и в Мордовию. Какая статья у вас была? А? Статья какая у вас была? 58.1а. Прямая измена Родине. Ну, а потом пошли допросы. Допросы были в основном... У нас был очень четкий график. Спать можно было только с 11 часов. Значит, вызывали до этого времени, а отпускали часа в 3. Значит, с 3 до 6 ты придешь, если ты заснешь, но в 6 тебя часов поднимут. Меня вызвали ночью. Вот отбой, а меня вызвали. И позвали какого-то, там 2 следователя было, и еще один пришел. И они устроили, наверное, состязание по знанию русского матерного языка. Я такого не слышала мата никогда, нигде и, наверное, не услышу. Не 3-этажный, а 7-этажный. А я такая ошарашенная, наверное. Но они, конечно, ругали и говорили, вот такая сякая, и все. Не били, ничего не было, нет. Ругались очень сильно. И один другому говорит, вот ты как сейчас ругаешься? Весь из себя вышел, ты ругаешься так, такой язык. А смотри, она сидит, и ей хоть бы что на меня. Но я же дура. Точно. Я внутренне встала в позу, не успев этого заметить, и говорю, ну что вы, и ведь обижаться можно только на тех людей, которых уважаешь. Но не дура, дура.
Мне дали 25 суток картера, потому что как-то они написали, за безобразное поведение во время допроса. Ну, что меня там сразило, я очень боюсь мышей и крыс. И там вылезала каждый вечер крыса. Там дырка была около параши. Я ее... да, там еще что, какая у карцера была особенность, кроме того, что ты там спать нигде, только можно сидя, давали тебе ночью вот такую картоночку или дощечку, такая 50 на 50. Ты можешь попкой сесть и ножки так под себя поджать. Это ты будешь спать. Днем ее забирают, а пол цементный. Ни окна, ничего нет. Это метровая такая кутузка. И еще крыса вылезает. И там обеда один раз только кормят, в день дают обед. И 400 грамм хлеба. И я с ней делилась, чтобы она уходила от меня, крыса. Она вылезет, а я, визжать нельзя, будешь визжать, мне еще хуже сделают. Я тогда забивалась в угол, отламывала и ей давали. Она брала кусочек, юркала в норку, и все на этом кончалось. Когда вам вынесли приговор, как вы это восприняли, отреагировали? Меня вызвали после отбоя, я уже легла спать. Наверное, в час или что-то в этом духе открылся этот ларек, сказали «на В». Я назвала свою фамилию, без вещей. Ну, на выход, я пошла. Меня повели к следователю. Там был мой следователь и еще с ним 2 следователя. Они сказали, что вот, ваше дело закончено, мы вам зачитаем решение особого совещания. Вот и зачитали мне это. Знаете, у меня такое впечатление, что у меня воздух из меня вышел, когда мне сказали 20 лет за измену Родине. Я не понимала, какой Родине я изменила, в чем была измена, почему 20 лет. Я надеялась, что, и им потом сказала, я надеялась, что вы разберетесь из того, что мне сказали, у вас так много всего, что мы разобрались, и вот решила тройка, особое совещание, что вам срок 25 лет много, 20 лет особо лагеря, исправительно-трудовой лагерь, вот, ИТЛ. А потом меня посадили в поезд, в эшелон и отвезли в Мордовию. Станция Почма, поселок Яваз, почтовый ящик 1, дом 385. И дали мне казенную одежду, платье, какие-то бахилы и косынку, и телогрейку. На спине был номер на телогрейке Г-747, на правой коленке он был вытравлен хлоркой, и на косынке черным. Так что я была все 8 лет не Зоя Ивановна и не Зоя, а Г-747. И когда правил нами отец родной, у нас был очень тяжелый режим. Мы работали по 14 часов в сутки. Водили нас с производства на обед один раз. Ужин был после работы и до работы завтрак. Но это все строим, конечно, естественно, муштра. Естественно, типа палочной дисциплины. Так что я не была в немецком лагере, но в этом случае где-то они идут близко. Но там печи были, у нас печей не было для сжигания. Режим ужасный. Сначала меня повели на лесоповал, но я, наверное, не справилась. А кроме того, потом я поняла, почему меня перестали водить в машинный цех, потому что нельзя было большесрочников
туда малосрочников водили, потому что вдруг он убежит, а отвечать за большой срок еще хуже. Вот. И потом меня в машинный, ну не в машинный, а в пошивочный цех. И там там моторы я шить дома никогда не умела. Но здесь строчила чего-то, дали мне то ли хлястики, то ли что-то строчить. Такое, одна операция, знаете. Вот там я строчила. А потом, немного погодя, наверное, вот тот, который этим всем хозяйством руководил, ну, я не знаю, чем я ему понравилась и не понравилась, он меня перевел в бригаду, которая на столах раскладывала большое полотно этого материала, были лекала, и по ним на мелку делали, и там выкраивали, а потом отдавали уже в пошив. Так вот я на этой на мелке была. Это все-таки лучше, чем в моторах, где все время жужжат, кужат. В лагере были какие-то моменты, которые было очень сложно пережить? Были. Что это было? Были. Были, когда у меня на глазах через купе одна повесилась. Молодая, хорошая, Зида Кулешова. О, вспомнил даже, как ее зовут. Она просто на своих нарах повесилась на втором этаже. Страшно. Потом меня все-таки, я очень домашняя, я очень тосковала по маме, знала, что ей очень тяжело. Где-то считала себя виноватой в том, что она мучается, болеет, нуждается, потому что меня нет. Это я чувствовала свою вину и очень переживала за это. Но Зинка, когда повесилась, это было, как знаете, как гром среди ясного неба. Причем у тебя на глазах. Вы знаете, почему она это сделала? А? Вы знаете, почему она это сделала? Она очень переживала, что ее посадили, у нее младшая сестренка, где-то что-то дома, неблагополучно. Она сама с Украины была. И у нее мама очень больна, сестренка младшая, они там очень нуждались, плохо жили. Она переживала, у нее срок был 10 лет, и она не находила выхода, она не получала ни писем, ни посылок. Она писала как можно, и ничего, ни ответа, ни привет. Она просто... Это нервный срыв был, я думаю. Очень страшно. Это произошло вечером после работы? Днем. Днем? Вы как-то пытались ее спасти? Всем баракам кудахтали, а она... Чего? То есть вы поздно увидели или почему не удалось? Она на втором этаже. Она там где-то зацепилась и лежа сделала это, затянула. И лежа, она не висела, она лежа это сделала. А потом просто соседка ее увидела, что, и подняла бучу. После этого мы начали кудахтать. Нет, ничего. Ну, вызвали сестру, она тут же прибежала, и все. Но она констатировала только, что она уже мертва. А мы так сначала очень, очень, конечно, горевали, она хороший человек была. А потом где-то кто-то сказал, а вы не думаете, что она отмучилась? Правда, отмучилась. Дома ничего, кроме младшей сестры, нужда,
здесь ничего не светит, она бы мучилась все эти 8 оставшихся лет. Да, философия иногда бывает странная. Но свидание с мамой я получила за год до освобождения, в 1954 году. Я как ягненок была. В душе хвостиком только трясла и виляла, и на нее наглядеться не могла. А мама радовалась, конечно, все. Но потом она мне, когда мы уже дома были, она говорила: ты знаешь, что мне стоило не плакать? Потому что если она заплачет, то мне будет еще хуже. И она, ну вообще, конечно, у нее диабет появился не зря. Ну и она вела себя просто очень хорошо. Она была такая радушная, веселая. На эти 3 часа мы и покушали, и посмеялись, и поговорили. 3 часа была, а потом снова 18 километров пехом. Туда 18 и обратно 18. Грустно. А тогда вам было грустно? Вот вы говорите, что мама сдерживала себя, чтобы не заплакать, а вы сдерживали себя, вам хотелось плакать? Хотелось. Да? А мы друг перед другом изображали. И также в письмах изображали, когда я хорошо, у меня все относительно, все нормально, все, да, и у нее все хорошо. Не, ну мы такие маленькие актрисы. А после свидания с ней поревели? Да, дала себе волю, да. А мне говорили мои девчонки, что ты, ну у тебя свидание было, тебе 3 часа свидания дала. А вот это послевкусие от этого свидания, от всего этого, начинаешь все внутри пропускать через себя. И как бы лучше, как бы не так, ну, тяжело очень. А расскажите, как вас освободили, как это было? Меня вызвали в оперативный отдел и сказали: на тебя пришло освобождение. Это когда я сказала: как, что? Мне сказали: тебе снизили срок до фактически отбытого. Я говорю: что это значит? Вот у тебя 8 лет, то есть 7 лет и 9 месяцев, вот теперь давай собирай свои манатки, и завтра будет лошадь, мы тебя отвезем на станцию Потьма к поезду, поедешь домой. Такой телячий восторг. Знаете, как телята маленькие бегают, бедные ноги задние так вздрыгивают. Вот мне такое хотелось сделать. Ой, это было очень радостно. Это был какой-то новый прилив сил. И несмотря на то, что я была слабая и задыхалась, и все это было, такое впечатление, что как молоды мы были. Правда. Это было удивительно, честно. Но на вокзале меня встретила мама. И мама моя прошла мимо меня. Она меня не узнала. Несмотря на то, что 1,5 года до этого она меня видела. Наверное, я очень красивая была. Прям вся из себя. Но она прошла мимо, вы что сделали? Че? Я говорю, Прошла мимо, а потом оглянулась. Все-таки свое взяло верх. Да. А уж когда меня вызвали через некоторое время в военную прокуратуру, и со мной разговаривал следователь, который читал мои собрания сочинений, и сказал: как вы могли это все подписать?
Я сказала, я не желаю вам этого, но если бы вы попали туда, кто знает, что бы было? Никто не знает. И потом он мне сказал, а вас реабилитировали. И выдал мне справку эту. Я ходила по улицам, я специально проходила мимо милиции, специально ходила мимо военных. И у меня в сердце был такой, как говорил один директор в театре, я работала, он говорил, именины сердца. Вот у меня были именины сердца. Вы знаете, это невероятное торжество какое-то, наверное, торжество правды над неправдой. Я была счастливая-пресчастливая. А потом, немного погодя, мой приятель, с которым я собралась, который мне сказал, что ты меня не знаешь, я тебя не знаю. Я была на работе, мама была дома, он пришел и говорит маме, Надя Федоровна, здравствуйте, я пришел, я хочу с Зоей повидаться, все. Мама смотрела на него, как на какой-то, не знаю, свалившийся с неба кусок планеты. Она говорила, простите, а вы кто? Он говорит, знаете, ну я Станислав, ну вы же знаете меня. Я еще приходил, говорил, что то-то, то-то, то. Она говорит, простите, мы с вами не знакомы. И закрыла дверь.